Я говорю, вот здесь вот где мы стоим, здесь бурлит вода. Под нами, да. Вот это вот в этом месте. Какие-то щелкали друзей на фоне водопада. Сейчас я посмотрим, сфотографируюсь. Ну, сейчас обратно переодеваться. Нет, замерзли. Да, вот туда. А вот с той стороны. Да. Жень, ну ты тогда тебе... Вполне возможно, что Следующий. кто там Так, хочет? подожди. Главное фотоаппарат упаковать. Так.
Она не дохла его.